Мама. Да, дорогая. Что ты собираешься делать? Сегодня же Новый год. Все что угодно, только не идти к Рэди. А у тебя какие планы? Куда ты собралась? Я начинаю новую жизнь. В новом году новая жизнь. Прекрасно. Постой. Не натвори глупостей. Глупости? Нет, ко мне вернулся здравый смысл. Мора. Изабель. Да, не надо волновать ее. Сегодня Новый год. Поздравь от меня своего отца. Скажи, что я желаю ему счастья в новом году. Спасибо, Альба. Что случилось? Можно присесть? Да. Я пришла попрощаться с подругой. Вы с Амадором уезжаете? Нет. Я уезжаю одна, Изабель. В деревню. Почему одна? А как же Амадор? Он согласен? Он знает? Ты сказала ему? Ты должна вернуться к нему. Амадор любит тебя. Это ты должна быть с ним, а не я. Он твоя судьба. Нет, все как раз наоборот. Это твоя судьба. Мора, прошу тебя. Ты должна быть с ним. Вы семья. Так и должно быть. Этого никогда не будет, Изабель. Мой ребенок никогда не узнает, что его отец Амадор. Не делай глупости. Я прожила на свете 25 лет, не зная правды. А когда узнала, едва с ума не сошла. Это разные вещи. Мора, посмотри на меня. Это разные вещи, Изабель. Я должна уехать. Пожалуйста, не говори ничего Амадору. Прошу тебя. Я знаю, ты любишь его. Борись за него, Изабель. Не сдавайся. Мне очень жаль, что мы не можем быть друзьями. Ты славный человек, Изабель. И я желаю тебе счастья. Жордан? Ты пришел из-за Марии? Она уже в тюрьме. Она уже сбежала один раз. Ты должен придумать что-нибудь другое. По-твоему, мы сделали недостаточно? Вчерашнее происшествие было недоразумением. Сейчас все под контролем. Я тебе не верю. Она слишком опасна. Ее нужно отправить подальше отсюда. Мы больше ничего не можем сделать. Почему бы вам не уехать самим? Можете пожениться и жить где-нибудь в другом месте. С Новым годом, детки. Жордан, послушай. Пусть идет. С ним лучше не ссориться. К тому же он прав. Почему мы не можем пожениться и уехать отсюда? Нет, Майте. Мы выросли здесь, мы здесь родились, это наш дом. И я не хочу следовать ее примеру. Что это значит? Кто-то уезжает? Моя сестра. Мора. Но не говори об этом никому, прошу тебя. Почему нужно молчать? Не говори об этом своему брату Амадору. Она не хочет, чтобы он знал. Но Мора не имеет права разлучать Амадора с его ребенком. Ты защищаешь своего брата, Майте? Нет. Твой брат столько всего натворил. Я его не оправдываю, но Мора не может так поступить с ним. И о чем только думает эти Амая. Тебе лучше знать. Ты же выходишь за одного из них. Верно, нужно еще раз подумать. Не понимаю, как ты согласился на это. Майте. Что с тобой? Ты передумала выходить за меня замуж? Нет. Нет, извини меня. Прости. Мы уже освободились и от Марии, и от Сегундо. Мне не хочется спорить из-за глупостей. Конечно, это не глупость, но это и не наша проблема. Я люблю тебя и хочу, чтобы мы поженились. Я тоже люблю тебя. Тадео. Выпусти меня, пожалуйста. Я ничего не сделаю, клянусь.
Я тебя предупреждал. Клянусь, я ничего не сделаю. Ты сама виновата. Ешь. Спасибо. Не соленая. Я не могу это есть. Я люблю соленую пищу. Это последняя услуга. Спасибо. Что ты делаешь, идиотка? Я хочу умереть от обезвоживания. И пусть в этом обвинят тебя. Будь ты проклят. Я не хочу жить. Ниньо. Ниньо. Любимый. Забери меня отсюда, прошу тебя. Я знал, что ты не сможешь остаться с этим типом. Амадор, пожалуйста, выслушай меня, это важно, прошу. Хорошо, говори. Отложи гитару. Нет, нет, я должен починить ее. Говори, я слушаю. Мора уезжает. Она хочет растить ребенка подальше отсюда. Хватит, Изабель, нельзя каждый день придумывать что-то новенькое. Уходи, слышишь? Говорю тебе. Вон! Клянусь, это правда. На этот раз я говорю тебе правду. И что же я должен делать? Бежать за ней и кричать: «Мора, Мора, ты этого хочешь? Убирайся». Да, вот именно. Уходи. Пойми, ребенок будет расти, не зная, кто его отец. Он не будет знать своего настоящего отца. Амадор. Амадор, прошу тебя, сделай что-нибудь. Со мной было точно так же. Не поступай так со своим ребенком. Амадор, твой ребенок и твоя женщина уезжают. Когда? Сегодня. Но когда именно, я не знаю. Такси подъедет через 5 минут, сестренка. Позволь мне проводить тебя на автобусную станцию. Не надо, Анхель. Простимся здесь. Я просто хочу помочь. У тебя тяжелый чемодан. Возьми, Мора. У меня все будет в порядке. Я знаю. Только не работай. Я не хочу, чтобы ты работала, Мора. Я буду помогать тебе. Но если тебе не понравится, я буду молить Бога, чтобы так и было. Позови меня, и я приеду в любое время, Мора. Возьми. Возьми, пожалуйста. Я хотел бы дать тебе другую жизнь, Мора. Клянусь тебе. Другую жизнь, дочка. Не думай об этом. Я мечтаю видеть тебя счастливой. Я уезжаю, папа. Потому что хочу быть счастливой. И ты тоже постарайся быть счастливым. Помоги мне, Мора. Не уезжай, пожалуйста. Позволь мне дать внуку то, что я не смог дать вам. Я должна уехать. Постарайся понять это, папа, прошу тебя. Ладно. Но помни, что я люблю тебя, Мора. Всем сердцем. Дом опустеет без тебя. Я тоже люблю тебя, папа. О, дорогая.
Ты заново переживаешь все свои потери, Ласаро. Это все, что у меня было. Бар Фламенко, моя семья, моя дочь. Люди, которых я любил. Ничего и никого не осталось. Не говори так. Твоя дочь с тобой, так же, как твой брат и твоя сестра. Хану и я. Он тоже был моим братом. А стал злейшим врагом. Не вини Хану. И перестань ненавидеть. Это бессмысленно. У меня ничего не осталось, кроме этой ненависти. Хану. Я жалел его, но я был неправ. Он пытается убедить тебя в том, что стал хорошим человеком. Но это не так. Он обокрал нас. Он ни в чем не виноват. Виноват. Он забрал у нас Хосеми и теперь забирает Майте. Дочь Амадора будет его внучкой, а ты... Ты. Что я? Почему ты не хочешь спросить себя, что ты сделал? Чем ты лучше Хану? Чем Ласаро? Да, я лучше. Возможно, я не смог заменить отца своим братьям и сестре. Возможно, я не смог сделать тебя счастливой, но я никого не убивал. Я не хочу, чтобы он заставил тебя страдать, Ампаро. Чтобы он сломал жизнь Майте или Амадору. Ты не будешь принадлежать ему, клянусь. Я не допущу этого. Даже если мне придется пожертвовать своей жизнью. Я клянусь. Принц. Изабель. Что случилось? Я хочу пригласить тебя. Хочешь провести первые минуты Нового года со мной? Хочешь, чтобы мы снова были вместе? Это возможно? С тобой возможно все. Прекрасно. Никаких упреков, никаких сетований и никаких воспоминаний. Дай мне шанс влюбиться в тебя. Хорошо. Спасибо, Анхель. Береги Ниньо, прошу тебя. А ты береги себя, сестренка. С Новым годом. С Новым годом. Будь осторожна. Не разлучай меня с дочерью. Амадор, этот ребенок никогда не будет твоим. Запомни раз и навсегда. Его отец Хосеми. Мора, в моей жизни не было более важного события. Я был человеком без будущего. Дочь спасет меня. Пожалуйста, не разлучай нас. Дети не обязаны спасать своих родителей. Мора! Фильм озвучен компанией Intra Communications, Санкт-Петербург, 2004 год. Ходи за него, нет! Я делаю все это потому, что люблю тебя, Изабель. Я схожу с ума по тебе. Ты очень нужна мне. Но одно обещание я все-таки дам. Больше я не намерен терять тебя. Хано!
Открой, иначе я выломаю дверь. Уходи, Амадор. Мора уехала и не собирается возвращаться. Оставь меня в покое, убирайся. Выломай дверь, и ты за это заплатишь. Куда твоя дочь увезла моего ребенка? Что тебе нужно, Мора? Что тебе нужно? Берегись, ты за все ответишь. Что тебе нужно? Не смей приходить сюда. Я отец твоей внучки. Зачем ты явился? Зачем? Скандалить? Ты никогда не относился к ней как положено. Когда нужно было бороться за нее, ты отступил, так что нечего жаловаться. Убирайся из моего дома. Вон, я сказал, проваливай, Амадор. Я убью тебя, негодяй. Убивай, иначе я сломаю тебе шею. Клянусь богом, я найду ее. Что ты вчера делала? Смотрела телевизор. Ты лжешь. Дай мне тост. Ты стала бегать за Амадором и Редие. Забудь все, что произошло между вами прошлой ночью, и возвращайся к Хасами. Ты поняла меня? Я не позволю смеяться над собой. Его там не было. Папа, не обращай на нее внимания. Не смей разговаривать с ней. Тебя это тоже касается. Я не позволю тебе делать, что заблагорассудится, и порочить честь семьи. Предательница. Ступай в монастырь, потому что ты вообще не выйдешь замуж. Никогда. Я не хочу выходить за него. Ты не можешь заставить меня. Ты выйдешь за Леона Васкеса и останешься его женой до самой смерти. Я убью любого, кто попытается помешать этому. Нет. Что ты делаешь, Хано? Не вмешивайся, Хасами. И запомни, я убью тебя. Идем. Проклятие. Шевелись! Почему? Почему ты не научил меня, как нужно растить детей? Почему? Не мешай мне, Майте. Ампаро плачет. Что случилось? Ампаро заблуждается. Она совершает ошибку. Что ты сказал ей? Что ты сделал? Почему ты не оставишь ее в покое? Хватит ее мучить. Ее мучает Хано, а не я. Хано не может обидеть ее. Он слишком ее любит. Ты тоже на его стороне? Я на стороне Ампаро. Ты потеряешь ее, если не изменишься. Так же, как потерял почти все, что любил. Я соберу свой чемодан, чтобы сэкономить время. О чем ты говоришь? Не шевелись, Ласаро. Если кто и заслуживает наказания, так это ты. Это мой дом. Уходи, Кальби. Ампаро, что это значит? Ты сам все слышал. Неужели тебе не надоело вмешиваться в мою жизнь? Убирайся, Ласаро, я больше не желаю видеть тебя здесь. Уходи, или я убью тебя. Я не хочу страдать, видя, как ты счастлив с моей сестрой и своей дочерью. Уходи. Ненавижу тебя. Убирайся. Я не могу. Я поклялась быть с тобой, пока смерть не разлучит нас. И только смерть может разорвать наш союз. Но если это так важно для тебя, Ласаро, я готова освободить тебя. Я сделаю это. Ампаро? Нет. Я все время думала о тебе. О том, где ты можешь быть. Тебе не следовало спасать меня. Не следовало. Не говори так. Ты очень важна для меня. Я люблю тебя. Ты говоришь так, словно я твоя очередная подружка. Ты не верил, что она не сможет жить без тебя. Она слабый человек, Ласаро. А я могу жить без тебя. А как же мы? Мы?
Как же мы? Мы можем ждать и дальше. Не шевелись. Отпусти меня, цыган. Отпусти. Тихо. Хватит. Ты мне нравишься, но не проси меня снова колдовать. Не лги. Думаешь, я бедный? Нет. У меня есть свои деньги. В таком случае поздравляю. Вернись, ведьма. Ты и так вынудил меня зайти слишком далеко. И вообще, в Новый год я не работаю. Не работаешь? Лентяйка, обманщица. Какое заклинание ты прочитала? То, из-за которого у меня началась ветрянка. Корь. Да какая разница, это ты сделала. Где Мора Амая? Оставь в покое эту девушку. Где Мора Амая? Забудь о ней. Покажи ее мне. Давай. Я могу показать тебе только кукиш. Пусти в ход свой хрустальный шар, все что угодно. Заруби себе на носу. Она не любит тебя. Она не любит тебя и никогда не полюбит. Когда-то она любила меня. Мы были привязаны друг к другу. Это была всего лишь страсть, а страсть проходит. Замечательное было время. И ты ее тоже не любишь. Я не говорю ни о страсти, ни о любви. Я говорю о своей дочери. Она увезла с собой мою дочь. Слепец. Давай. Ты слеп. Ну же. Слеп. Он у тебя с собой. Понимаешь? Поэтому мне так трудно. Он может быть таким страстным, таким любящим. Слушайте, слушайте. Оба слушайте. Я привезу тебя к себе во дворец, о котором мы мечтали. И мы будем жить вдвоем в мире и покое, а над камином будет висеть голова Лосаро. О, Господи. Надеюсь, он никогда не выйдет из тюрьмы. Боже, во что я превратила свою жизнь? Чем я занималась все эти годы? Признайся, что до сих пор любишь его. Нет, не будь таким подозрительным, Умберто. Изабель изменила всю мою жизнь. Мне пришлось взять все заботы на себя. В течение 25 лет я старался поверить, что все кончено. Мне пришлось не сладко, Альба. Да. Ты не знаешь, как трудно мне было жить все эти годы. Но теперь я понял, что ты не переставала любить Лосаро. Никогда. К старому возврата нет. Ты поцеловала меня? Я не буду твоей любовницей. Это святая любовь, и она заслуживает уважения. Уходи, Лосаро. Уходи. Я убью тебя, как бешеного пса. Потому что ты и есть бешеный пес. Ты кусаешь своего хозяина за руку. Хозяин, который любит тебя, и которому ты так нужен. Выходи за меня, Джина, и ты спасешь их всех. Привет, мама. Мама, в чем дело? Почему ты плачешь в одиночестве? Такова моя судьба, дорогая. Слезы и одиночество. Нет. Ты не одна. У тебя есть я. И я всегда буду рядом. Мы начнем новую жизнь, такую, о какой ты мечтала. Согласна? Да, да. Мы можем уехать куда-нибудь далеко-далеко. Нет? Ну хорошо, можем просто переехать, например, на юг. Где бы мы с тобой ни жили, мы будем совершать те же ошибки. Тебе понравится на юге. Я видела только фотографии, но я уверена, тебе понравится там. Там яблоки, вина. Мы будем далеко от всего этого кошмара. Клади вещи на полку. Повариха! Выгоните его! У него нет билета! Вон! Я выйду. Никто не выйдет отсюда. Иса! Иса, останься со мной. Я выбрал тебя. Эй, ты же знаешь, я не мастер произносить речи. Останься. Я пришел только ради тебя. Запускай мотор. С дороги, Амадор! Альба. Поехали! Амадор! Да, ты права. Это нам не поможет. Мы будем жить здесь. Это наш дом. Мы будем счастливы. Счастливы здесь. Мне нравится, что ты полна оптимизма.
Я еще не все рассказала тебе. Что именно, дорогая? Я хочу попытаться наладить жизнь с Хулианом. О, Боже. Мы ничему не учимся. Нет. Мы ничему не учимся. Ты заметил? День кончается, а Мария не появлялась. И совет нас не наказал. Что это? В чем дело? Вон! Вон! Во имя Отца, Сына и Святого Духа! Вон, пошел вон! Видишь, ты стоишь на коленях и будешь умолять меня сохранить тебе жизнь. Сукин сын! Ниньо, я думала, ты мертв. Ты не ранен. Ты можешь дышать, любимый. Можешь дышать. Нет! Май, ты моя! Вечный покой для Сегунда Сота. Разве я могу отдыхать? Как я могу почивать с миром, если тебя нет со мной? Воспользуйся им, Майте. Не бойся. Скоро мы будем вместе. Сегунда не может причинить тебе вред. Он любит тебя. Ниньо, пришел твой час. Успокойся, Майта. Я проверю пробки. Возможно, отошел контакт. Видишь? Я так испугалась. Как представлю, что он может вернуться? Нет. Ты думаешь, что... Ты должна забыть об этом. Вызови электромонтера, пусть починит лампу и дело с концом. Мы вместе встретим Новый год, который станет годом нашей свадьбы. Мы выпьем за счастье. За тебя. И за тебя. Разве ты не понимаешь, что я делаю это ради любви? Что? Да, Майте. Ты не замечаешь меня, я знаю. Но обо мне этого сказать нельзя. Позволь кое-что сказать тебе. Я люблю тебя. Когда ты наконец поймешь это Ниньо, она не та женщина, которая нужна тебе. Она глупая, избалованная девчонка. Тебе нужна такая женщина, как я. Уходи. Я не хочу есть. Убирайся. Не капризничай. Хочешь или не хочешь, но есть ты будешь. Открой рот. Не хочу. Ты должна есть, иначе умрешь. Я умру только в том случае, если сама захочу. Уходи. Убирайся.
Когда же ты это поймешь, Ниньо? Когда ты поймешь, что я люблю тебя? Ты мог убедиться в этом тысячу раз. Дай сюда. Кто бы это ни был, ему придется подождать. У нас есть более важные дела, не так ли? Мария Гальеха, согласна ли ты взять в мужья Ниньо Амая? Любить его и защищать до тех пор, пока смерть не разлучит вас. Да, согласна. Отныне я навеки твоя. О, Ниньо, иди ко мне. Все спят. Я должна выбраться из этой дыры. И мы снова будем вместе. Мы будем счастливы. Обещаю тебе. Ниньо. Очень красиво. Да, не хватает только звезды. Точно. У меня кружится голова. Я боюсь, лезь сама. Сильверио, ты же мужчина. Нет-нет, Майта, возьми. Да-да, я подержу ее. В чем дело? Колени, ты же знаешь, они болят после ранения. Порядок. Привыкай. Иногда шрамы остаются на всю жизнь. Эреди, что ты собираешься делать? Вот деньги, которые тебе должна Альба Сальватора. Отпустите ее дочь. Я понимаю тебя, а мой сын нет. Он убьет ее. Никто не посмеет этого сделать. Не шевелись, или я выстрелю. Ты уверен? Уверен. Смотрите. Вы знаете семьи Гальеха? Трейко. Серро. Рей. Куричиола. Гайтан. И Амая. Давай быстрее. Развяжи его. Осторожно, осторожно. Быстрее. Шевелитесь. Что вы здесь делаете? Амадор. Амадор. Нет. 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 Учитывая, что Мария и Вита сидят в тюрьме, мы можем больше ничего не бояться. Куда там пару? У тебя уже давно нет права задавать мне такие вопросы. С Новым годом. Пока, дорогая. Пока, Ампаро. Желаю тебе счастья в Новом году. Спасибо. Того же и тебе. Пока, Ниньо. С Новым годом, Ампаро. Пока, дорогой. Пока, тетушка. Счастливого Нового года. Берегите друг друга и будьте осторожны с фейерверком. Конечно. Пока. Еще гирлянды нужны? Мама не говорила, что ты придешь. Сейчас поставлю еще один прибор. Проходи. Если честно, Альба не приглашала меня. Я пришла по собственной инициативе. Мне нужно поговорить с тобой. Сегодня мне не хочется выслушивать плохие новости. И не придется. А в чем дело? Скажи, чем ты собираешься заниматься дальше? Что? Бар сгорел, и ты осталась без работы, так?
Да, я еще не думала об этом. Да у меня и времени не было искать другое место. Но я могу быть поваром в любом ресторане. Понятно. Ты собираешься всю жизнь стоять у плиты и готовить для других. Что ты хочешь сказать? Слушай, Изабель. Может, ты этого не знаешь, но новогодняя ночь – отличное время для принятия решений. Поняла? Особенно для таких людей, как ты, с твоим даром. Ты имеешь в виду предвидение? Да. Нет, Консепсион. Пусть все остается как есть. Предвидения бывают у меня время от времени. Я не считаю это даром. Изабель, это дар и очень ценный. И если захочешь, ты сможешь научиться пользоваться им. Ты уговариваешь меня стать профессиональной ведьмой, как ты? Не смей называть меня ведьмой. Ладно, я не летаю на помиле. Изабель, позволь мне учить тебя, и успех тебе обеспечен. Нет, я не могу зарабатывать на чужих несчастьях. У меня и своих достаточно. Эта мысль пугает меня. Но я подумаю. Не торопи меня. А ну успокойся. Тише. Ты не понимаешь, как мне больно. Она жива. Мора жива. Хосеми. Да. Со вчерашнего дня я странно чувствую себя, но все в порядке. Амадор, нам нужно поговорить наедине. Пусть останется. Я беременна, и отец ребенка ты. Ты беременна? Ты будешь счастлива. Иса. Иса. Что ты увидела? Я хочу жить, как все нормальные люди. Изабель, это невозможно. Ты особенная. Ты не можешь пренебречь даром, которым тебя наделила природа. Это твоя судьба, Изабель. И ты лучше других знаешь, что сопротивляться бесполезно. Не так ли? Gracias a Dios.